Всем добрый день. Монтаж камина, непосредственно самой трубы. Никаких особенных приспособлений нету. Он идет по салазкам, но идет он не так легко. Он идет в замок. Сейчас он не попал в салазки. Это одна часть, и ставится на нее вторая часть, потому что вверху весь камин высотой 4250. Приточный камин. Всего в корпусе 5 штук. Соответственно, здесь у нас 10 половинок. Всем пока.